на конкурс. Дети читают стихи. Хитрин Рома, 5 лет. Приходят к дедушке друзья, приходят в День Победы. Люблю подолгу слушать я их песни и беседы. Я не прошу их повторять рассказы сокровенно. Ведь повторять, опять терять товарищей военных, которых ищут до сих пор награды боевые. Один сержант, другой майор, а больше рядовые. Я не прошу их повторять рассказов сокровенных. Ведь повторять, опять терять товарищей военных, которых ищут до сих пор награды боевые. Один сержант, другой майор, а больше рядовые. Я не прошу их каждый год рассказывать сначала о том, как армия вперед с потерями шагала, о том, какая там борьба, как в сердце мерят пули. Война, вдохнут они, война, а помнишь, как в июле? Я просто рядышком сижу, но кажется порою, что это я в прицел гляжу, что это я готовлюсь бою. Что те, что пишут письма мне, уже не ждут ответа, что даже лето на войне совсем другое лето. Приходят к дедушке.